Доброе утро, друзья! И мы снова с вами после путешествия в Бразилию. Вы знаете, у нас не менее интересное действие сегодня будет в нашей филармонии. А именно в 16.00, друзья. Вы знаете, на гостевой площадке у нас сегодня э, Виктория Вакжанова, директор имидж-центра Ольга и Лариса Бреславская, директор продюсерского центра Доминик Джокер. Доброе утро! Доброе утро вам! Виктория, э, очень интересно... Что будет происходить сегодня? Расскажите. Это касается самой прекрасной половины человечества, а именно детей, друзья. Извините, девушки, мамы и дамы. Но мне кажется, вы со мной да, согласитесь. Конечно, мы знаете, да. что мы занимаемся именно этой категорией да, да, населения. Э, да. Поэтому у нас впервые в Кировограде проходит конкурс, который называется Мисс и Мистер Ерала. Мы его сегодня анонсируем. Так, давайте мне и он сегодня афишу, же у нас афишку, и проходит. на Друзья, смотрите, друзья. Сказка стала реальностью. Яролаш в Кировограде, друзья, пожалуйста. Вот. Что произойдет сегодня в 16:00? 16:00, но мы делаем не в филармонии, а в школьном театре, потому что это тоже детский театр. Конкурс, который мы хотим немножко изменить формат детских конкурсов, в нем принимают участие творческие детки, но формат все-таки яралаша на котором воспитаны, наверное, мы многие мамы и папы. Это конкурс для детей школьного возраста, поэтому у нас такие оригинальные жанры есть, оригинальные а -а -а. конкурсы, и мы пытались раскрыть детей в новом качестве. А -а -а. Да? Поэтому, например, такой конкурс «Сам себе режиссер» – это есть у нас и авторские миниатюры, есть и такие небольшие этюды, в которых участвуют а -а -а. несколько детей. Да? То есть они пытались все-таки показать, что они могут проявить свои актерские способности, ну, а мы, естественно, их поддерживали. Поэтому мы думаем, что это интересно, это немножко новые формы и мы впервые делаем такой конкурс, другие конкурсы мы делали, вот поэтому мы всех приглашаем посмотреть, а потом будем продолжать дальше, потому что у конкурса есть и должно быть продолжение. Конечно. Скажите, пожалуйста, а вот то, что назва совпадает с ведомым, проектом телевизионным, Яролашем, власне, да, це, ну, как это повязано, зокрема, чи, чи, чи є якийсь прямой ну, звязок, чи це к... назва якось? Есть и прямой, конечно, это бренд, который знают все, да, и вот у нас есть такой координационный совет в Украине, мы э, хотим, хотели продвинуться дальше, uh -huh. поэтому у нас уже есть наработки э, с господином Грачевским, uh -huh. и мы летом в этом году уже снимали небольшие сюжеты uh -huh. в формате «Яролаш» э, с детками со всей Украины в одном из лагерей в Крыму. Есть да? видео у нас. Да, мы да? Видео? Да, Давайте посмотрим у нас видео. были как раз режиссеры из Москвы, которые снимают эту вот программу. «Поиграем в Яролаш». Внимание на экран, друзья. Кусочки, конечно. Да. Доброе утро, дети! Доброе утро. Солнце, воздух и вода – наши лучшие -да. Ну и чего, исправим. Оп, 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 оп. А сейчас мы сделаем так называемые шраги. Оп, и все вместе. Раз, два, раз, два, Народ, 12 часов нам по графику надо на море. Ура! Не мог раньше представить, что когда-либо вернемся в детский лагерь. Я тоже сам немного в Здесь так классно, опять эти отряды вожатые, кричалки, там столовые, класс, супер. Привет. О, привет. Простите, пожалуйста, у нас к вам есть небольшая просьба. Ага. У Марины просто сегодня день рождения. Вы бы не могли сделать ей подарок? Вы бы не могли пригласить нас на дискотеку при всех? Дискотека при всех? Хорошо. Смотрите, да. это же Борисенко. Да, да. смотри, вот Вова. А он Саша. Да. Ага. Точно всем рассказали. Да да да. Да, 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 Ну что, девчонки, идем на дискотеку. Что, на дискотеку? Настали вы нас со своими дискотеками. Ого. <laughs> Нет, круто да. на самом деле. И, вы знаете, у меня такой вопрос, Женя, как вам. Как сложилось, что именно в Кировограде проходит вообще вот этот конкурс Ски, скажем так, и э, вы у нас впервые. Да. Вот, рассказывайте. В этом конкурсе впервые, потому что конкурс проходит первый так. раз. Конкурс проходит не только в Кировограде. Угу. У нас есть, как сказала Виктория Владимировна, угу. группа организаторов. Угу. Это Полтава, Одесса, угу. Кировоград, Луганск, и именно в этих городах mm -hmm. мы проводим конкурс, ну, потому что самые красивые дети на юге Украины, потому без них просто в Яралаше ну никак нельзя. И мы планируем снимать этот яралаш еще летом. Угу. У нас уже э, есть план, есть договоренность. Нам очень понравилось там, где мы были. Угу. Э, в лагерь, Крыму. да? Да, лагерь дети. шикарный, потому что это еще ну, было совмещено с очень хорошим отдыхом. Дети угу. творческие, как обычно, заняты в течение года. Относ... Выше да, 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 да. Выше да, да. крыши, то есть, поэтому дети отдохнули, и у нас уже сейчас действительно э, есть уже... Э, даже больше количества, чем... Да. Уже будет и... отбор. И, Да, и вот сегодня мы отберем кировоградских детей для съемок. Какие возьмут да? участие в властную конкурсе? Мисс и мистер Яролаш, да? Да. А да? скажите, а кто будет в жюри? У нас нет жюри такого Прямо как, общепринятого. Вы по конкурсу имеете в виду да, по, по конкурсу да, да. это Виктория Владимировна да, сказала Виктория ты Владимировна, сегодня в жюри, да. я по съемкам, а, а вы по фильмам? Да, я по нет, фильмам. Нет, ну да. Лариса Бреславская а... у нас член жюри, она приехала в жюри. Она не знает, зачем она меня еще просто. Мы сейчас начали еще новый проект, потому как мы в Одессе на детской киностудии делаем вообще детский телесериал, и вот для а это вот тоже, если не приехала и буду отбирать деток для, для съемок. Очень интересный сериал со школьными проблемами, э, с отношениями детей, педагогов, в общем, и все построено на любви. Э, ну, это понятно. Мы сняли уже три серии, сейчас будем снимать еще три серии в Ивано-Франковске, и очень название «По дороге в Диснейленд», потому финал этого будет фильма в будет в Диснейленде, да, в марте месяце. Топ-то они доедут, все прекрасно. Доедут. прекрасно. Скажите, пожалуйста, что Щоб ми трішки так ясність таку внесли. Зрозуміло, сьогодні відбувається конкурс. Місіс, я прибавлю, міс і містер Єралаш. Да? А, чи зможуть кіровоградські діти, які раптом сьогодні почують цю інформацію, ще долучитися і взяти в цьому участь? Як <свист> це зробити? Куди бігти? Де шукати? Де Єралаш? Де, з... Де, зй... Де зйомки? Де конкурс? От Єралаш, от Вікторія Владимировна. Конкурс вже репетували. Тобто, вже програма відработає. Програма вже учасники отобрані сьогодні будуть. Хотят, мы начинаем, да, то есть для чего это делается? Для того, чтобы у детей была возможность все-таки приходить, заниматься и готовиться к участию в, в других проектах. Ну, и в Одессе, и в Крыму, и в Киеве у нас есть коллеги, и в Полтаве, да. То есть как бы интерес к детскому кино есть. Пока еще его нет на телевидении, да, ну, мы такой продукт, наверное, угу. сделаем и будем потом уже приходить вот и предлагать вам, да. есть. Ну, интернет, угу. хорошо, что сейчас есть интернет и можно показать. Просто детям, конечно, надо еще работать очень много. Мы столкнулись угу. даже, то, что летом мы снимали, да, и то, что сейчас Лариса снимает. Все равно надо быть подготовленными. Есть дети очень талантливые, но их надо направить в нужное русло. Угу. Поэтому формат Яралаши, это вот эти маленькие школьные истории, угу. они как раз и дают возможность, ну, раскрыться ребенку, угу. да, что сегодня будет. То есть мы не попадаем в Ералаш, мы же писали. Нет, вы можете. И. Нет, почему? Ну, вот на у нас гитар, братья да. Борисенко попали. Влад Демин приехал из Москвы. Да. Георгий Делиев приехал ну, из у Одессы. Это есть и, взрослые, да. которые играют. Учителей, родители. Так что пробуй, пробуй. Не Все будет хорошо. Старшего брата. Старшего брата. Леша, я вас даже сегодня могу пригласить в состав члена в жюри. Прекрасно. Обязательно приду. Он не хочет жюри, он хочет в Ералаш. тому атлетова. Мені дуже цікаво, я хочу постреть вообще, а, вообще, каже, будуть наші Кіровоградські діти, да, да, супер да. вообще, з удовольствием прийду. Без іншим, як нам стало відомо, от під час зйомок, які відбувалися в таборі, да, Кримському, брали участь, власне, і Кіровоградські дітки. Тобто, вони хотіли і активно долучалися до кастингів різноманітних, угу. да, і хотілось би дізнатися, чи з'явилася якась Кіровоградська зірочка на екрані. На жаль, на жаль, з жаль. На жаль, не було дітей, на жаль, не пройшли, на ну, жаль, У нас был такой формат, они должны были в печатном издании, у нас вот были фото. Угу. профильное, я выдание, тело, Да, это профильное выдание тележурнала да да да. Да. Да? да, да, да. Раздавите, как оно выглядело. Класс. Да. И вот. смотрите, кто на обложках. Самые хитовые исполнители, между прочим. Елка. Дуже Кстати, актуально. тематично, да. друзья я извиняюсь. Рыбак Господин это Рыбак да. Это наша девочка Кировоградка, да? Вот даже наша девушка угу. попала на обложку То есть мы делали и фотопробы, и видеопробы Но до съемки в Крыму пока наши дети не дошли Поэтому угу. мне очень обидно я думаю, И я начало. вот поэтому У. хочу, чтобы наши Безусловно, дети снимались будут сниматься, туда. конечно Ну, я думаю, знаете, во-первых для того, чтобы наши дети уже дошли дальше, нужно с чего-то начинать. Начало и условия им созданы, все нужные э, установки, я думаю, им даны. Главные, э, как говорится, береги не есть, которые направят, правильно? Конечно, Поэтому до... только сделать один Во-первых, я думаю, наверное, мы тоже обратимся к товарищам, гражданам, родителям, которые Бабушкам, должны дедушкам, думать, да, что это не грушки, что да, это да. работа, творчество, это прежде всего... Работа. Поэтому это не шутки, это не амбиции, это не претензия, а работа. Возможно, я неправильно Очень думаю. Но... Справа, но... Спасибо, что вы доносите да. это да. до. Поэтому, вы знаете, я хочу вам сказать: вот, может быть, и по своему опыту: вот мы с Леночкой скажем: знаете, камера, экран выдает все недостатки и все неподготовленности. Поэтому, друзья, это рулетка. Правда говорят? вы знаете, мы с Леной вчера говорили, что все известные актеры, люди искусства говорили: как получилось ну, помимо труда, это случай и везение, и как бы именно то место, где нужно было оказаться ну, и встретиться с теми, ага. конечно. Побажаемо, я кому больше, чем там, где потребно, у той час, который необходим. А, друзья, сегодня приходите в 16.00 в наш кукольный театр, и вы увидите, что вам предстоит за год выучить, что делать. Правильно. Да. Спасибо. Я вам. спасибо вам большое спасибо вам. и спасибо, что вы с Южной Пальмиры к нам приехали. И вам интернет. Друзья, а мы продолжаем дальше наш тренингер. Осталось чуть-чуть, но не переключаем.